Доброго дня, Телеканал Дюнський Тіві працює на живо студію Дарія Смітенко та Олександр Новицький. Вітаємо вас дуже потужна подія відбулася зовсім недавно в нашому місті. Це був перший випадок на моїй пам'яті, коли люди протестували проти розташування ігрових залів рядом поруч з будинками. Сьогодні ми говоримо про лотомаркети та як Одесити перекривали вулицю Гастело, саме центральний аеропорт, для того, аби не допустити появи там лотомаркета. З нами в студії сьогодні Ірина Луценко, активістка та Павло Бакушев, активіст. Доброго дня. Доброго, Доброго дня. друзі. Давайте спершу подивимося той матеріал, який підготували наші колеги, щоб ви мали нагоду щось прокоментувати. Будь ласка, матеріал. На вулиці центральний аеропорт передумали відкривати черговий отомаркет. Про це повідомив начальник міського управління розвитку та захисту прав споживачів Сергій Дубенко. За його словами, підприємець відреагував на акції протесту жителів сусідніх будинків і написав заяву про відмову. Я Валерій, власник нежилого приміщення за адресою вулиця Центральний Аеропорт, 15. Заявляю про розірвання в односторонньому порядку договору оренди нежитлового приміщення з ТОВ Дес Компані. В зв'язку з претензіями жителів прилеглого будинку. Нагадаю, що обурені Одесити кілька днів тому перекрили вулицю Гастела через те, що в цьому районі збиралися відкрити отомаркет поруч зі школою та садочком. За словами місцевих гральні заклади привертають увагу антисоціальних елементів. Люди безперервно ходили переходом та пропускали лише екстрені служби та громадський транспорт. На місце події приїхали представники Малиновської райадміністрації та міськради. Ми боремося за наших дітей за наш район, за наших жителів, тому що ми розуміємо, Что здесь у нас рядом посадка? У нас и так район тихий, спокойный, и нападения бывают периодически. Понимая, что здесь будет, проигравшие люди казино. Мы переживаем о том, что случится с нашим районом, что будет с нашими детьми, с нашими жителями района. Это основной маршрут движения детей в школу среднеобразовательную номер 31 и находится практически напротив школы. Поэтому вообще лото-маркеты, они вне закона находятся. Есть определенные группы, которые находят лазейки в законодательстве и прикрываются определенными нормами закона, которые позволяют им сегодня функционировать. Ведь знаем, что за данными полиции, кількість так званих лотомаркетов, Кетифо обчислюються тисячами. Шеф поліції Києва Андрій Крищенка переконує в тому, що поліцейські обмежені в своїх діях щодо отерейних салонів, які за законодавством не є гральними. Він зазначив, що слідчо-оперативна група обов'язково прибуває за викликом про діяльність незаконного грального бізнесу. Однак часто виявляється, що заклад є отереєю і закрити його поліція не має права. Лотомаркети, які ви бачите на вулицях, так вони захищені купою експертних висновків, що там не гральний бізнес лотерея, плюс в них є ліцензії. Можливості поліції в даному випадку обмежені. Поліція, можливо, приїжджає і на місці вже їм надають документи. Прийняти якесь рішення про закриття закладу не в компетенції поліції. Вони обкладені рішеннями суддів, рішеннями експертних комісій, ліцензіями, виданими державними органами. Що може зробити поліцейський? той же слідчий, яке прийняти рішення, той же прокурор, яку підписати підозру. І, поки нечистих на руку бізнесменів захищає недосконалі законодавства, число так званих автомаркетів в країні продовжує зростати. Я звертаюся до наших гостей. Будь ласка, скажіть, чому саме вас так роздрутувала можливість розташування цього автомаркета? Адже перепрошую, я бачу під своїм будинком три отомаркети, ніякої бійки ні разу не було. Ну, вы понимаете, и так, в принципе, на нашем ну, небольшом районе уже есть три существующих лог, ну, вот этих лотомаркетов, как бы там. Ну, каких там, э, Названия у них да. всегда, у них все разные, причем даже мы уже, оказывается, узнали четыре. И пятый, да, причем это везде где-то маленькие квартирки, где-то маленькие помещения. Тут э, двухэтажное здание, вы понимаете, да, какое количество оборудования и на какое количество людей... Они он будут будет сезон, раз, сезон, да. рассчитано, потому мы переживаем. Причем оно везде как-то находится в людных местах. То же самое щерса, да, где постоянно ходят люди, где есть полицейские, патрулируют все. Наш небольшой городок находится он как бы с краю, да, и как бы мы переживаем за тех людей, которые будут там ходить, переживаем как бы за детей, которые идут в школу, детский садик рядом, ну. Вот эти все маленькие, склады, ну, как бы, маленькие части, вот, нас э, примусили, как говорят, да, э, вот, выйти на акцию протеста. Чувствовали Прот... какие-то проблемы с теми игральными залами? Я не защищаю их, я этики намагаюсь ну... э, з'ясувати обставины. Чувствовали какие проблемы, битвы, <coughs> напады какие э, Ну, как бы, мы, допустим, вот, э, мнение наших жителей, да, вот, наших граждан Украины, как бы, э, мы вот, когда все собирались вот эту всю акцию протеста, мы все думаем, что на самом деле, это вот игромания, это тоже болезнь. Так же самое, как и наркомания, игромания. Вот как мы побороли тех же самых, да, вот эти закладки все. Мы просто сделали чистоту на районе. Перестали негде ура! Так же самое мы хотим победить игроманию. Как ее победить? Ее надо искоренить изначально. Вот и все. Чи какие-то планы у вас до других э, э, залов? Чего будет их пикетовать их другие? Ну, исправить? Усирину, хоть да, Будь да. Ласка. ну, конечно, если бы э, скажите. Да, да, вот смотрите, не ну раз. просто обратно, мы вот э, как бы мы были когда в администрации, да, у э, нас на следующий день нас пригласили в администрацию, да, и когда начали говорить, что вот мы пытаемся закрывать уже существующие рабочие эти я, мы. Ну, я сразу ответил на тот э, их вопрос: то, что закрыть. Не открывшееся намного проще, чем э, закрыть то, что открытое. Поэтому, как бы, для начала мы хотим побороть именно вот эту проблему о том, что вот начать с одного – Получится у нас полностью победить, потому что здесь... Но, э, уже, уже перемога, певно, есть. Мы видим, есть. что э, владелец этого дома, этих площадок двухповерховых, он от вот. с этим игровым залом. Но есть какая-то проблема? Да, вот, обратно. Мы как бы все держим руку на пульсе, сразу вам могу сказать. Мы смотрим, вот мы в сюжете видели вот это заявление, там непонятно кого, непонятно на что. И как бы мы не верим в то, что это будет. Вот видели теж э, був забор, да? так же саме, коли в адміністрації нам з э, управління управління пообіцяли в течение трьох робочих днів його уберуть. От ми ждемо п'ятницю. Ми одразу говоримо, ми ждемо п'ятницю. Ты... Якщо э, давай так, э, я вже спілкувався з людьми, які намагалися навести я не знаю, лад э, своїми власними силами. У мене таке запитання: э, якщо. цей э, паркан не, не будет прибран до пятницы? Мы обратно продолжим акцию протеста. То есть вот будете выходить вот и будем, Да, да. Э, прежде всего, я могу сказать одно, тут э, нас собирает все это вот, мы всех-всех знаем, -то. потому нам намного все проще. Почему нам проще выйти было сюда? Тут, причем вот если на видео, дал вот мы видели, что нас там на самом деле постоянно 50-60 человек, но одни приходили, другие уходили, одни приходили, другие уходили, потому что у всех есть работа, есть проблемы и тому, как бы, все равно люди как-то сплоченные и стараются, как бы, вот, чтобы наш городок, он как-то, ну, живет своей жизнью, как бы, небольшое, мы можем за себя постоять, мы можем вместе выйти и организовать эту акцию против. я понимаю, что у вас есть дети, и такое запитання. чи действительно вы, та ваши, я знаю, там, подруги, которые также мои детей, поддерживают эту позицию? Мы не просто поддерживаем эту позицию, в принципе, в основном мамы начали это возмущение. Потому что непосредственно школа близко, наши дети растут, становятся взрослее, они несовершеннолетние. А, никто не перекладывает ответственность за их воспитание на кого-то, но при этом <как> напротив школы открывает такое заведение. Not, that, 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 Я згоден абсолютно. І вони можуть піти правильно <кій> туди. Da. Чи є якісь у вас звернення до офіційних е якихось там державних службовців, до адміністрації і таке інше. В плані ми їх сейчас хочемо? E – Саме e зараз щодо майбутніх акцій, до тих, які залишилися. Акції, які ми говоримо, нам пообіщали для початку знести весь забор. Это причем пообещали городские э, власти. Это, а кто самый? Э, мы, когда были на совещании в администрации Малиновской, э, секретарь Малиновской администрации нам пообещал, что он будет держать руку на пульсе всего этого. Так же самый начальник Малиновского рая дело нам пообещал выезжать на все эти все всякие заявления и тому подобное. Поверитовать. Вот. Поэтому у них есть время. Осталось его мало, 4 дня. Э, хтось приєднався до вашої боротьби. Ну, якби да, нас піддержали організації, ну, одеські організації. Перший, хто вообще помог нам, вот именно поддержал это наш, ну, депутат городского совета саме Александр Дина. Зараз у нас на прямому зв'язку, э, да, з нами Олександр Шеремей, депутат Одеської міської ради. Олександр, доброго дня. Добрий день. Ми з вами спілкувалися минулого тижня. Ви говорили, що направляєте листи до різних організацій, а саме з проханням втрутитися, да та не дати саме цьому лотомаркету з'явитися. Як наразі справи, от ми зараз спілкуємося з місцевими жителями, кажуть, що в них є буквально до кінця тижня є час для того, аби щоб прибрати, щоб прибрати, паркан. Як наразі справи? Ну, смотрите, когда я говорил, речь шла о структурах государственных, которые должны вмешаться в этот вопрос и э, принять меры, э, точнее, дать свое заключение относительно законности и незаконности размещения э, данного вида бизнеса в данном помещении. Поэтому я отправил обращение в полицию национальную, в прокуратуру и ГСБ. И э, что на сегодняшний день я пока ответа не получил, потому что согласно процедуре могу получить ответ в течение 10 дней. Но в первый же день, когда были было перекрытие дороги, э, меня поддержали, людей поддержала городская власть, которая э, приехала туда в лице представителя Малиновской администрации и сотрудников управления торговли. На тот момент, когда э, мы там общались значит, действовал договор аренды твердого покрытия на размещение демонстрационной площадки, тогда это раньше был автосалон. Поэтому э, что городская власть таким образом поддержала людей и нашла возможность отменить договор аренды твердого покрытия на демонстрационную площадку, которая еще не истек. Э, были найдены определенные нарушения, я так понимаю, потому что Площадь е, занімаємо площадки була больше, ніж заявлено в договорі. пане Олександр. Поэтому... Вели таке запитання. Ми знаємо, що ця така маленька перемога, це не не перемога у такої війні з лотомаркетами щодо ситуації у Одесі і на вашому окрузі виборчому. Але ж дивіться, є певні плани у місцевих мешканців, які. А <свят> <свят> мають за за наступну мету собі взагалі прибрати з території мікрорайону ці ігрові зали? Чи підтримуєте ви цю боротьбу? Якщо да, то в якому полі і яким сенсом ви будете це робити? Смотрите, это не первый игровой зал на моем избирательном округе. Ранее я писал обращения, аналогичные в государственные инстанции относительно незаконного размещения таких объектов. Значит, получал или промежуточные ответы, или вообще мои запросы игнорировались. Поэтому вот это единственный, наверное, случай, прецедент, который дал нам возможность отстоять свои законные права только благодаря тому, что этот э, случай имел широкий общественный резонанс, потому что люди вышли действительно на улицу, потому что это не был чей-то заказ для того, чтобы крышевать этот бизнес или отбить у конкурентов э, интересы и охоту к размещению э, этого э, бизнеса в этом объекте. Поэтому когда где представители, в том числе ней убедили, что это действительно люди близлежащих домов. Э и это получило такой широкий резонанс и поддержку, в том числе общественной организации, городских властей. Только лишь тогда, когда люди будут выходить на улицы и перекрывать дороги, или не перекрывать дороги, или, по крайней мере, протестовать против этого всего, хотя категорически против перекрытия дорог. Вот, э и в данном случае применились определенные, э определенный ряд радикальных мер вот только тогда или собственники помещения, или же э, владельцы этих бизнесов начнут задумываться, а надо ли нам там дальше работать. Другими словами, пока общественность не заявит о себе довольно громко и классно этот бизнес будет существовать но это будет бизнес существовать это вообще все такие локальные вещи которые можно будет искоренить только путем изменения законодательного база на уровне Верховного совета поэтому я считаю что это единичный случай это ни в коем случае не тотальная перелом, парі перелом, перелом в борьбе з ігровими автоматами это всего лишь частный случай. Это лишь... З, зрозуміло, зрозуміло вашу точку зору. Я дуже дякую за те, що були з нами на зв'язку. Олександр Шеремет, депутат міської ради міста Одеси. До наступної зустрічі в ефірі Домська ТВ. В мене таке запитання. Чи вдалося вам власне поспілкуватися з власником цього Ні. А, закладу? Ні, У нас не ну вони не виходять на контакт, вони вийшли на контакт. як-то на Олександра Геннадійовича. Нам дали вот эти бумаги, он, ему дали же эти бумаги, которыми он нами поделился, вот типа вот этих заявлений. Ну, вы понимаете mm -hmm. сами, что это заявление даже не имеет никакой юридической и тому подобное действий. Ну, это такая декларация намерений. Да, это больше всего нам похоже на бумагу для замыливания глаз. Вот и все, чтобы оттянуть какое-то время. Понимаете, мы думаем, что все делается для того, чтобы сейчас оттянуть как-то время что народ успокоится, ну раз выйдет, второй раз выйдет, третий раз выйдет и успокоится, нет, тут люди сплочены и будут стоять до конца, потому там 100% не будет никаких игровых автоматов, там думаешь? рядом просто вам объясню, когда-то были -то те же самые наливайки у нас была, там батискаф, вот эти все, где тусовалось очень много вот таких вот э, лиц, как бы, ну можно сказать без определенного места жительства, да и как бы побороли же, побороли, и район стал чище, спокойнее и тому подобное. Что маете намер, вы сказали про то, что у вас на районе не один целый а еще как бы, Да, вот недалеко вот на районе Щорса, да, как бы, если мы победим, ну, мы победим 100%, потому что обратно все, видите, говорят, да, общественники, все, что тут вышел, на, ну, вышли люди, вышли граждане Украины, не вышли какой-то пиар, там, самоорганизации и тому подобное, тут вышли люди, которые против. Мы победим это все. Попросят нас люди совета, как побеждать вот это все. Мы им посоветуем. Ну, треба, Надо будет тоже треба помочь. Требует сначала перебавить, да. э, чтобы этот выборок стал прецедентом. Да. Вот Вы там... знаете владельцев других э, примещений, где расположены игральные залы? Нет, никого не знаем. Ну Это все частная собственность. Мы даже не знаем, кому принадлежит это все здание. Что приходило? Два сам из полиции, че ну, говорил вы с диследшими? Нет, никто никуда не приходил. То есть нам укладываться в целом, то думывать, mm -hmm. и проходить этот конфликт? Был конфликт, там было разбито ими же стекло, потом забрали ребят в рай Причем понимают, что все это была провокация для того, чтобы нас как-то запугать, чтобы мы как-то отстранились. Нет, ну не будет такого. Мы сразу говорим, мы будем стоять до конца. Вот и все. То есть погроз не было, да? Как бы провокации небольшие были, но не, не более того. Как бы и все. Как бы особых таких выходов на нас, чтобы как-то замять этот вот конфликт, не было. Потому что, брат, смысл выходить на контакт его заминать, если мы в открытую говорим о том, что мы будем до конца, и не будет тут никаких лотерей, типа лотерей, казино, дискобаров и тому подобное. А что вы там э, намагаетесь по Ну вообще в планах вообще людей, да, вот если бы желание было маленьких детей, у меня самого трое, как бы и э, какие-то развлекательные центры, даже может быть для детей, что-то связано для детей. У нас на районе ничего нету для детей. Есть секция в школе там кикбоксинга, да, есть секция танцев и все. А куда вот с людьми развивающихся каких-то нету? заведений именно для детей. Насколько я понимаю, там раньше был автосалон, так? Да. Чи будете вы против того? Нет, а ну автосалон как-то был, спокойно было. Вы понимаете, люди пришли, ушли, посмотрели машину и все. Причем обратно, они когда завладевали этой территорией, да, вот которой мы сейчас 100% будем бороться для того, чтобы ее снесли, не спрашивали ни у кого, просто гордились забором, показали бумажку, что все решено, все как бы. То сейчас дом, который прилегает, уже он у СМД. Потому вся придомовая территория была по передаче, тоже была принадлежащая ОСМД. Как бы. Далее, как бы его снесут, мы будем против того, чтобы обратно переграждали. Потому что пройти, вот идя с магазина, тяжело. Этот э, пешеходный переход, который с Таврии, да, аэропортовский, он прямо упирается в этот забор. Там оставили, поставили какие-то блоки, там с коляской тяжело пройти, как бы. Поэтому мы будем, пусть ну, будет да. Мы видим, пане Павлош, что это не э, только борьба с лотомаркетом, как говорят, а это еще борьба с владельцами этой будівлі, которые закупляют территорию. Ну, не то, что борьба. Все должно быть в планах, э, вот, законах э, как бы, если есть закон, да, который разрешает на это все, никто же не спросит, ставьте, да, но это все должно быть нормально, благоустроено, все. Если бы это было все в планах нормально, не так, как у нас настроят, поставят, а как там люди раньше жили, это их не интересует никого, это все мое, я взял ну, в аренду и получил да, Давайте бумажную. так, мы будем смотреть э, дивиться за цей, всю эту ситуацию, да. и если будет какая-то необходимость, вы не можете рассчитывать на нашу помощь. Ну, конечно, мы к вам обратимся. Дякую вам. Да. Дякую, у нас в студії був Павло Бакушев, активіст. Говорили ми про лотомаркети, про те, як Одесити перекривали вулицю Центральний Аеропорт, аби побороти аби побороти відкриття лотомаркету. Дочекайтеся через кілька хвилин. Повернемося знову до студії.